Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Наступила зима и прекратила их свидание, но переписка сделалась тем живее. На дворе была метель, ветер выл, ставни тряслись и стучали. Бурмин нашел Марью Гавриловну у пруда под ивою. «Боже мой! Боже мой!» — закричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделала с бедной вашей женой?»